Здравствуйте. Когда оба молчат. Например, у вас не получается поговорить по причине той, что обстоятельства мешают, другие люди, третьи лица. Или же конфликт. Может быть, вы не поняли друг друга, и разговор все равно ни к чему не приведет именно в это время, когда вы и человек, о котором вы сейчас думаете, оба молчат, не получается поговорить по какой-то причине. Причина может быть у вас своя. Но ответ, который сейчас вы получите, как-то прояснит вашу ситуацию. И каким-то образом энергии помогут вам, если есть возможность, если судьбе угодно, и если вы еще суждено вам быть вместе, карты покажут. Этот мой раздел, если кто не знает, называется «Ясновидение», потому что я человек, который ясно видит, и мне даже иногда не нужно брать карты. И именно в этом разделе я просто спрашиваю у колоды. Вот такой мой метод. Я спрашиваю теперь для вас у этой колоды. Это колода Кипер, немецкая. И мне в духе вышли 3 карты, когда я готовилась к этому видео. Я просто спросила: я знаю, что будут мои видео смотреть люди, у которых сложности в отношениях. Я знаю, что людям нужна помощь, поддержка. А также нужно увидеть, что делать дальше, увидеть правду. Я всегда честная, правдиво читаю карты, которые вы видите, я при вас всегда беру их. Потому что я давно очень на YouTube, у меня тысячи и тысячи видео, если вы меня еще не знаете. Приятно с вами познакомиться. Но иногда мне не нужны даже карты. Я просто вызываю колоду в духе. Вот здесь именно Кипер. Я вызвала колоду Кипер в духе. Почему? Потому что это немецкая точность. Кипер говорит четко, прямо, по делу. Он не виляет, он не говорит «может быть». Он говорит прямо. И я спросила, когда оба молчат, если играют молчанку, потому что еще не утихли страсти, еще не утихли эмоции. Может быть, мужчина вас обидел, поэтому вы сами не хотите с ним разговаривать. Или же так сложилось, что он вас не понял и обиделся. Так бывает, потому что... Вообще так бывает чаще всего. Потому что когда мы говорим с другими, мы обычно не видим человека перед собой. Мы реагируем, да? То есть встают какие-то якоря, другие ситуации из этой жизни или из прошлых, просто как какие-то скелеты, как какие-то тени окружают. Когда разговор идет напряженный, даже когда мы просто приближаемся к человеку, который уже напряженный, который уже готов как-то себя повести неадекватно, да, может быть, ваш мужчина повел себя неадекватно, и вы насторожились, и вместе с вами вышли такие духи. Не всегда хорошие, иногда нехорошие духи, то есть шептали вам: вот смотри, он опять это делает, он опять это говорит, он опять слова не сдержал и так далее. То есть разговор не получился. Когда оба молчат, потому что разговор не получился. И эти 3 карты, которые я уже в руках их держу, потому что я уже их вызвала в духе, они вышли в духе, мы с ними пообщались. И потом я взяла их из колоды, чтобы вы просто воочию увидели, да, нагляднее будет. 3 карты. Вот эти 3 карты. Первая карта — письмо. Письмо вот такая. Затем его мысли и ожидания. 3 карты. Расклад имеет эту энергетику ссоры, которую я просто считываю. Имеет энергетику ожидания. Вы ожидаете от него письмо, а он ожидает от вас письмо. И вот так вы находитесь оба в подвешенном состоянии, оба ожидаете. Он заглядывает каждый день в почту, смотрит, написали ли вы, смотрит, если у вас есть соцсети, что с вами происходит, с кем вы общаетесь.
как у вас складывается. Ему все интересно о вас, потому что карта письмо — это карта общения. Он ждет, пока на блюдечке, вот такой блюдечке, да, слуга принесет почту. То есть какой-то слуга, какая-то сила принесет почту от вас. Вы тоже ждете от него почту. Вам нужно подтверждение, что он вас любит, что он не имел это в виду, что он страдает. Иногда когда нам делали больно, даже пусть вы его любите, но вам все равно, наверное, хочется знать, что он переживает, страдает, что он хочет взять свои слова обратно. Но вообще-то это любовное письмо, если уже на то пошло. Вот это письмо любовное. Поэтому я могу здесь сказать, что как вы хотели бы ему сейчас написать письмо, может быть, даже этим видео, что вы смотрите, где-то подсознательно, квантово вы с ним разговариваете, вы ему пишете это письмо. Пусть не воочию, пусть он еще пока его не получил. Может, вы решите написать, а может и нет. Выбор будет за вами. Но мужчина точно думает о вас, потому что, в общем, письмо — это общение. Тем более, что следующая карта — это его мысли. Вот здесь он смотрит в зеркало и видит вас. Он смотрит в зеркало и спрашивает у себя: почему у нас не складывается? Я вроде такой хороший. Как каждый человек думает так о себе. Кстати, есть такая вещь, когда мы думаем, что мы себя не любим, мы хуже других. Очень часто, не всегда, это может быть не у вас, но довольно часто люди, которые думают, что они хуже других, на самом деле это гордыня. В этой карте его мысли есть какая-то гордыня. Видите? Он смотрит на себя и говорит: такой симпатичный, что она хочет от меня, чем она недовольна. Вроде я все делаю как нужно, вроде я элегантный, вроде я старательный, вроде я организованный мужчина, работоспособный, умный, но то он так смотрит на себя, доволен собой. Это может быть, но карта имеет миллион значений, все зависит от того, кто слушает, кто смотрит. И вполне вероятно, что тоже он, когда смотрит на себя, он говорит: а может быть, что-то со мной не так, может быть, он критично смотрит на себя. Интересно, хотели бы вы узнать, послушать сейчас меня, что он критично на себя смотрит или наоборот собой восхищается? Часто девочки, которые мне пишут: я там невезучая, почему я такая симпатичная и невезучая, или же, например, я некрасивая. Не забывайте, что лукавый здесь присутствует, какой-то лукавый присутствует, потому что мы смотрим на других людей, и подсознательно мы в любом случае пробегает мысль: этот человек такой, это другой, правда? Но у нас же есть у всех критический ум, куда денешься от него? И поэтому, когда мы смотрим на других, а потом на себя, нам хочется быть лучше других. Поэтому часто, когда мы считаем себя хуже других, там некрасивее или еще, это гордыня. Но не всегда, у вас может быть и не так, но довольно часто это гордыня. У этого мужчины взыгралась его гордыня. Но вместе с тем, может быть, да, может быть и так. Я даю вам варианты, чтобы вы узнали свою ситуацию. Но во всяком случае, он готов написать письмо. Он говорит: я такой молодец, я буду первый, напишу письмо. Может быть, он это хочет сказать. Или хочет сказать: я такой молодец, я уступлю ей. Она же женщина, я ей уступлю. Вы знаете, когда говорят: она же женщина, я ей уступлю, это часто не очень позитивно. Мы сами, девочки, себя обманываем, думая, что когда они говорят слабый пол, нужно уступить и так далее, мы себя королевишными чувствуем, но на самом деле это не всегда так. Зачастую это бывает наоборот, унижение. Что значит слабый пол? Что значит я ей уступлю, потому что она вспылила, она лишнее сказала, она погорячилась, она эмоциональная. Зачастую это не очень хорошо. Понимаете,
Он готов на примирение, только он хочет, чтобы на его условиях. Вполне возможно, что так проиграется у некоторых. Но вполне возможно, что он критично на себя посмотрит. У некоторых проиграется и так, что он критично на себя посмотрит и сделает соответственные выводы. Эту карту третью можно расценивать как будущее, ближайшее будущее. Потому что я делаю это экспресс-расклад на короткое время. У меня очень много подобных раскладов. И расклады — это не только заглянуть в будущее, это тоже поразмышлять на тему, что очень полезно. Чтобы узнать, чего вы хотите, где вы в этом всем. Понимаете, где вы сама в этом всем. Поэтому карта expectations или же ожидания, она здесь интересная. Здесь изображен угол особняка какого-то, и кто-то выглядывает в окно. Я вам покажу потом карты крупным планом. Вы увидите там в окошко, как бы одним глазом кто-то выглядывает. Такие интересные эти немецкие карты. Вот. И дверь. Дверь зеленая, приглашает вас. Но дом какой-то немножко опущенный дом. Видите, угол его разбит. То есть, если так будет дальше, ожидания могут задержаться. А когда ожидания слишком долго, люди отвыкают друг от друга и свыкаются с мыслью, что уже и так сойдет без встреч. Поэтому, на мой взгляд, эта карта говорит: не ожидайте слишком долго. Сделайте вывод, примите решение, может быть, пойдите с ним на разговор, но это не обязательно. Я вас не подстрекаю к разговору с ним, а я просто даю вам почву для размышления. Почва для размышления — эти карты. Как вы сделаете это, уже вы будете решать сами. Но ожидание хуже всего, потому что в ожидании очень, очень негативная энергия есть, энергия разрушительная. Это бездействие. Бездействие всегда разрушительное. Когда нет действия, нет жизни. То есть, если была жизнь в ваших отношениях, то бездействие на самом деле убивает отношения. Поэтому он может медлить, потому что этого не знает. Мужчины обычно таких вещей не знают. Часто бывает так. Традиционно так как-то сложилось, что мужчины менее чувственные. Да? Естественно, на войне нельзя чувствовать. А ведь они воевали все 3-5 тысяч лет назад. Ну и архетипично они потеряли эту чувствительность, иначе бы они с ума сошли, если бы они были чувствительны бы на войне. Но это почему-то об этом никто не говорит. Говорит об эмоциональности женщины, которая, в общем, детей рожает. А это для мужчины, он бы не вынес этих мук. Да? Так что нельзя сравнивать. Но, во всяком случае, женщины пострадали все это время от того, что их просто унижали, а не по теме. Если мужчина вас унизил, он унизил вас архетипично, он не хотел, он не знает по-другому, он просто, он наследник родовой истории, вот какой он есть, да, он не знает по-другому, он неплохой, он не знает по-другому. Поэтому, на мой взгляд, если он будет медлить, он это делает, опять же, неосознанно, автоматически. Вам совет этой карты, наверное, не ожидайте так долго, потому что пока вы ожидаете, это здание рушится. Видите, это здание нужно поднимать. Таков совет карт. Пока он будет наедине с своими мыслями или любоваться собой, или критиковать себя, это уже не суть важно. Не суть важно, потому что даже если человек осознал, что там он что-то спылил, не в этом суть, а суть в том, чтобы до него дошло, что вы equal, вы ровня ему, что ли, во всем, да, и нужно вот с этой позицией. Поэтому раз вы ровня ему, вы можете с ним связаться. Если пожелаете, и сказать: послушай, давай посмотрим, что произошло, и так далее. Подойдите к этому разговору, если пожелаете. Такие карты, они очень, знаете, они очень такие суховатые, да? Подойдите к этому суховато, без эмоций. И на его языке говорите с ним без эмоций, на его языке. Спросите у него, как он видит свою дальнейшую жизнь, с вами или без вас. И потом сделайте выводы. Вот такой расклад.
Так что, как почва для размышления. А я знаю, что мы еще обязательно встретимся, поговорить на ваши темы, и я с удовольствием помогу вам поразмышлять и посмотреть будущее на картах. До новых встреч!